Так что про гарь я уже говорил, все нормально. Они были, есть и будут. Пусть зарастают. А мы будем тут ходить куропатку искать. Я чего-то в этом году раздухарился с этими видеороликами. И отдельные советы, и вот уже 4, вот 5 снимаю. Обычно 1, 2, общий какой-то. Может, какое-то предчувствие, вот есть что-то такое. Я не знаю, что. И, возможно, это глупые мысли, но что-то такое в голове вот крутится. Видео, как вы видите, не постановочные, просто вот как отчет о выходе в лес. И цель, ну, конечно, показать друзьям, которым это нравится. Есть такие, я знаю. А в основном, как я уже говорил как-то, оставить на память. Вот я представляю, какой-нибудь правнук. Учатся тогда уже все, естественно, дистанционно, школ нет. И вот он посмотрит мой ролик и расскажет друзьям: а вы знаете, какой у меня дедушка, прадедушка был? Тогда людям разрешалось ружье иметь, с ружьем по лесу ходить. И что самое удивительное, в лесу какие-то птицы были, на которых они охотились. Ну, друзья скажут: да ладно врать-то. И вот он им покажет. Возможно, так и будет. А насчет вот соцсетей хотел сказать. Был я в Фейсбуке, я ВКонтакте есть, ну и Одноклассники. Из Фейсбука я ушел. Это самая дурацкая сеть. Это сеть для людей, которым начинает казаться, что, ну, они какие-то чуть выше других. Хотя на самом деле все наоборот. И сеть неудобная, неудобная для общения, никто там ничего о себе не пишет. Вот. ВКонтакте тоже не люблю эту сеть. Там у меня человек 20 друзей. Она слепая сеть. Я не вижу, кто ко мне заходит. Новости, вот, кто выкладывает, они теряются. Нету такого прямого оповещения. Фотографии, даже если смотришь, где-то сбоку надпись, кто там это читает. И в итоге получается Одноклассники. Самая наглядная, самая удобная для общения сеть. Есть свои недостатки, но в целом меня очень устраивает. И глядя вот на своих всех друзей, смотрю, она действительно сеть нормальная. Ну, есть еще Мой мир, но это какое-то, в общем-то, недоразумение. И что интересно, даже вот, ну, остальные это понятно, там просмотров может быть много, это листают, ну, интернет есть интернет, сейчас тут, как говорится, обижаться нечего. Столько всякой информации, и вот поэтому, может, и делаю эти ролики короткими, потому что я понял, длиннее 10 минут никто не смотрит. Ну вот, все вроде. Вот интересно, из тех, кто все-таки смотрит мои ролики, узнают это место или нет? Прошлый год, осень, первый снежок, последний ролик, последний выход в лес, последний костер в том сезоне. Вот сегодня тоже заканчиваю маршрут. Но сегодня
пробежал я хорошую территорию. А погода, я ожидал похолодания. И уже я как-то говорил, что с утра уже так вот изморозь, машину отскабливал. А сейчас все 8, 10, 12 тепла. Бабье лето. Я, правда, ни одной бабы в лесу не встретил. Ну, говорят, так называют, значит, люди-то знают. Мужиков, кстати, тоже никого. Ну и слава богу. Нужны они мне очень. Ну, в плане охотничья конкуренция, а то еще подумаете чего-то. Ну и как в заключение, то, что нет куропатки, как и во всем сейчас в стране, виноват кто? Злодей Путин. Господи, его такие милые люди окружают, чиновники, губернаторы, посмотришь, радеют за страну, в поте лица трудятся, а Путин все губит. Вот так вот. Хотя понятно, что все как раз наоборот.